Доброе утро. Ну что, сегодня пятница. Пятница, класс. Вещи собраны. Настроение отличнейшее. Сегодня мы едем в двухдневный поход. Ура! Погода просто суперская. Единственное, смотрю, почему-то, как-то небо не чисто голубое. Я открыла окошко на кухне. Так хорошо, свежий воздух идет, но сегодня обещают самый-самый жаркий день. Вчера, пока собирались, вот смотрите, какое небо странное. Вчера, пока собирались, время было уже 11 часов. И я просто уже, мне не было сил монтировать вчерашнее видео, поэтому я сейчас сяду его смонтирую и выложу. Так, кофе мой кофе. У меня все как обычно с утра. Кофе с молочком. И я вчера себе купила свой любимый коктейльчик ореховый, фруктово-ореховый. Вот люблю его, но раньше он был намного лучше. В нем было больше орехов, было много миндаля, кешью. А сейчас здесь в основном, сейчас высыплю в тарелочку, блюдечко высыплю. Я не знаю, почему стали так делать, но сейчас здесь очень много стало вот этого сушеного изюма, как я его называю, сушеный виноград. Вообще нету миндаля. Миндаль вчера попался один мне. Вот. Немножко кишью, чуть-чуть получается фундук. В основном все вот сушеный виноград, изюм. Печально стало, очень печально. Короче говоря, я стала понимать, что лучше покупать орехи на развес. Орехи, изюм на развес и перемешивать. Вот, смотрите, у меня какая тут печаль случилась. Вчера стала треногу ставить, и у меня обломилась одна ножка. Это я хотела поснимать вчера видео, как мы собирались. Мне пришлось изловчаться, телефон ставить на какую-то подставку для телефонов. В общем, очень жалко, очень обидно. Когда обломилась эта ножка, я посмотрела, а тут внутри алюминий. Ну, конечно, он мягкий, ломается на раз-два. Придется выкинуть. Очень жалко. Ну, мне это настроение не портит, потому что сыновья мне пообещали сегодня купить новую. Выброшу, даже не жалеючи. Ну ладно, пьем кофе, собираемся на работу и вечером в поход. Ура! Так, я сегодня не стою на питании на работе. Вот, обычно, когда я на питании не стою, я беру с собой что-нибудь. Печеньки, бутербродики, творог. Сегодня решила взять вот такую штуку. Вот не поверите, я вообще не сторонник всяких этих вот диетических продуктов. Ну вот, протеиновый коктейль. Ну, подумала, что, в принципе, как бы я его пью очень-очень редко, там буквально вот когда хочется, вот желание есть, вот. Но сегодня подумала, что стоит его взять, и хочется. Раз, наверное, в неделю-то пью всего. Такая у меня банка есть, так что наложила в шейкер. Приду, взболтаю, и на один прием пищи нормально. Второй раз можно будет чай попить. Да это мне там молоко лакает.
За ушами трещит. Вот так я сегодня одета. Маечка, шортики, трусики-бусики, красавица. Ну, надеюсь, меня с работы не выгонят. Я, конечно, утром-то принимать детей буду в халате. Вот, чтобы, как бы вообще так положено сейчас на данный момент, в период пандемии. Халат, маска, перчатки. Вот. А потом-то сниму. Детям-то вообще все равно, во что я одета. Это перед родителями в таком виде нельзя. Дресс-код есть дресс-код. Глаза сегодня подкрашивать не стала. Вечером абсолютно не будет времени у меня смывать эту всю красоту, а ехать на водоем с накрашенными глазами и потом ложиться спать тоже с тушью на ресницах. Какая бы она ни была водостойкая, все равно я не люблю. Я люблю спать уже с чистым лицом, мицелляркой все это смываю. Вот. Ну, бледню сегодня пойду. Ну, ничего страшного. Одену очки и буду ходить целый день в очках. Нормально. Ничего страшного. Иногда можно и не подкрашивать глаза. Ну все, я на работу. Увидимся вечером. Короче, ребята, я прибежала домой, как угорелая. За мной подруга приехала. Бегом, быстрее, быстрее, торопит меня. Дети, бегом выносите все вещи. Все, поехали. Надоело сидеть, тебя ждать. Я говорю, блин, у меня так-то рабочий день, ведь нормально, как без 15 6 заканчивается. Ты подожди, говорю, осталось тут чуть-чуть. Бегом, бегом, все, подъехала к садику. Звонит, все, выходи. Я, ладно, выскочила, говорю, все. Все в темпе, все бегом. Туалетную бумагу забыли. Все, мы поехали. Диана, огонь! Чего она ко мне лезет, а? Не кстати, вот смотри. Там выйти. У него только морда красная. А уже вот дальше Майнкрафт, как говорится, пойдем. Так. Меня кошка. Я пробовать буду. Так, начали раскладываться. Палатку сейчас нам прибьют. Все, конечно, не так, Вот как нужно. Давай ты не будешь дергать без конца, потому что это получится фигня. Снимай нормально, по-человечески. Я снимаю. Ну, ты сейчас, то, что ты сейчас сделал, это фигня получилась. Сюда пакеты сложу, чтобы их не потерять, и мягче спать. Так, пока так. Блин, Подушки мне нет. как-нибудь. Чё?
положу. Подушки потом расстегнем. Да вот подушка большая из подушек. Так, у нас тут полотенчики. А вот, можешь пока вот эту надуть, накачать и сходить. С ней неудобно. Третью палатку посередине поставить, все, да, ведь, Настя? Ну? Третью. Иди, а ты поел? Так, надуваха. Ну что? Дианка нашла улитку, да? Ну-ка Да. покажи. Покажи. Ай. Ой, она прям присасывается ведь, да? Ну, О, класс. Смотри. Ну, не сильно. Присасывается все равно. Ну, я ее нашла и думала, то, что какой-то камень плывет. А вот это улиточка. Все понятно. А, Класс. что ты привязалась ко мне? Где там? Хлеб с водой. Хочет есть, хлеб с водой ест. Ты что, поросят ведь он будет кормить, так пакет к нему с очистками. Как это теннисист, я забыл. Ох, еще успевай, еще, ох, вот так делаете, как теннисисты. Ох. Не, это не считается. Это же не считается-то. Давай. Хопа. И улетел куда-то. Я в палатке, мы расположились. Все круто, все классно. Мяско жарится уже, овощи нарезали. Ну, мух, блин, здесь это капец какой-то. Дети играют, я лежу просто. Смотрите, сколько мух в палатке, блин, придется их всех выгонять. Вообще их придется, я не знаю, как мы будем их выгонять, конечно, ну, как-нибудь, ладно, выгоним. Со всех концов музыка слышится, со всех концов. Мальчишка. Вид классный. Что, я на стол ставлю? Да? Так. Нет, сюда ставь. Сюда ставь. Все? Все? Жрать буду. На 13 человек? Там маленький. Да я так шучу. Они реально оборзели, эти два товарища. Этот голодный и этот голодный. Я готовил, мне можно. А ты что делал? На матрасе плавал? Так. На лодке будем плавать, я так понимаю, да? Крутяк. Давай. А? И весла есть тоже? Это для рыбки. Нормальные люди машинным насосом накачивают, а мы ножным. Дружочек, пирожочек, привязали его.
Ну, маточка ти моя. Прив'язали її. Ні туди мені, сюди. Ну, полкан. Полкан. Да, полкаша. Ну, все, тихо. Ложись давай, лежать, полкан. Нет? Не понимаешь? Твоя моя не понимает? Его руку кладу на Машу. Клево, я хочу тоже покататься на ней. А потом слухи ходят, да? Фотографирую. Я говорю, смотри, что он делает. Я говорю, Денис, куда бы мне ехать? Я тоже хочу. Я говорю, мне нужно Вы меня ехать возьмете с в собой? Полу. Я говорю, в какую сторону держать? А мы в ней не перевернемся? Я не знаю, почему. Пока вдвоем пускай лучше летят. Нет, я тоже хочу. А она что, двухместная? Как-то одно место вообще. Вообще одноместная? Можно я первая? Я умею веслами грести. Артем, Парни, только не парни. Я накачивал. Можно я буду? а как они ее порвать могут? Я чуть-чуть сейчас камни. А, Не надо. блин, я тоже хочу. Нет, Артем пусть один плывет. Потом Мы это. вдвоем на них плавали. Ну мы с тобой потом вместе сплаваем. Пусть Артем сплавает один. Ну давай. Ну, плыви. Блин, клево. Нормально стоит она. Я мог твою двухместку взять, но она такая... Класс. Поплыл. Уплыл в закат мой сын. Пока. Встретимся где-нибудь через 2:20. Ты что, сплюнь? Все, на этом мастерство закончилось. Снимаешь? Так полотенце-то оставить надо было. Ой. Ой, главное назад не упасть. Ой, поплыли на слова. Пока! Аля, пока! Товарищи, мы ее теряем! Вы отдалее нас! Блин, дайте телефон, я посмотрю. Олеське отправлю! Давай, давай! Чем занимается Николантин? Я завтра зайду в воду. Я тонула 10 раз, последний раз. Капец. Блин. Тоже попал хочешь. Да. Ну сейчас, может, мама тебя покатает. Плыви сюда. Артем плавает в ночи. Время 11 часов вечера, он у меня плавает. Я тебя так-то потеряла. Я так-то тебя потеряла. Вообще. Куда ты плавал? А? Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.